Здравствуйте! С вами вновь Лариса Левинская, и сегодня речь пойдет о красоте. А конкретно сегодня я хочу протестировать на себе вот такую масочку с ласточкиным гнездом и жемчужной пудрой. Масочка существует в ассортименте компании T&D довольно давно, стоит относительно недорого, но я ей пользуюсь впервые в данном случае. Хочу буквально пару минут посвятить одной предыстории, почему вдруг эта масочка. Во-первых, актуально. Солнце уже припекает, лицо так или иначе загорает, как бы не спасались мы за солнечными очками, за панамами. А эта масочка, она выполняет две важные функции. Во-первых, омолаживающую функцию, а во-вторых, осветляющую функцию за счет содержания жемчужной пудры в своем составе. Поэтому эту масочку я не советовала бы молодым девушкам лет 18-20. Она имеет явно выраженный антивозрастной эффект, и причем даже после одного применения этот эффект сохраняется. Это краткая история, о которой я говорила. Я выставила на продажу в интернет-магазине эту масочку еще в декабре месяце. Но вот сегодня уже апрель, в принципе 30 апреля, последний день месяца. Масочка все еще находится в состоянии ожидания проверки. Неслыханное дело. А потом я вспомнила, что модераторы, возможно, свирепствуют, потому что по опыту своему знаю, что в этом интернет-магазине очень строгие правила. Они за экологичность. И однажды я выставляла на продажу тоник из плацентарной серии. Я бы всю плацентарную серию выставила, но стеклянные баночки не позволяют транспортировать этот товар по почте. Почта такой товар не примет к отправке. А вот тоник в пластиковой упаковке, в прозрачной, вполне может быть. И вот мне сразу же отказали, потому что это животного происхождения продукт, как бы экология, и это не экологично. Поэтому я решила, чем эта масочка будет лежать неопределенное еще время у меня в ожидании одобрения модераторов. Я сняла ее с продажи, возможно, и решила протестировать на себе. Обращаю ваше внимание, что масочка это идет в два этапа. Первый этап это муляжик. Он идет на лицо и на шею. 20 минут держим на лице, никаких пробежек по квартире, лежим, отдыхаем, расслабляем, слушаем приятную музыку. Конечно, предварительно нужно лицо чистить, это понятно. А затем ополаскиваем лицо водой и наносим уже эмульсию. Эмульсия она состоит из биозолота, она углубляет действие активных компонентов, закрепляет эффект этой масочки. Очень даже популярная масочка, скажу сразу, при том, что цена довольно демократичная для такого уровня масочки. А теперь самое интересное. Масочка у меня лично продается довольно неплохо. Но бывает так, что клиент читает «Ласточкино гнездо», сразу себе воображает тех самых ласточек с вечно щебечущими птенцами под гнездом, под крышей дома частного, у бабушки или там, может быть, в дальнем детстве. Это совсем не те гнезда, совсем не те ласточки. И я хочу поделиться с вами информацией, которая, возможно, будет вам полезна при общении с клиентами, повысить вашу экспертность. Итак, краткая история этих масочек, именно ласточкиных гнезд. Представьте себе Китай, Южно-Китайское море. И вот на берегах этого моря обитают чижи савангана. Эти стрижи, они делают гнезда высоко-высоко в скалах, причем на высоте 10-15 этажного дома. И делают они гнезда совсем не из глины, не из мелких камушек, а делают они эти гнезда из мелких рыбешек, икринок, кусочков морских водорослей, в общем, из морепродуктов. И эти ласточкины гнезда, они представляют собой большую ценность, поскольку богаты микроэлементами, они полезны для повышения иммунитета, если принимать их вовнутрь как пищу, и также для омоложения лица, если будут девушки, женщины их использовать для наружного применения. А история у этих гнезд довольно любопытная. Еще в незапамятные времена, когда свирепствовали орды Чингисхана по всей планете, в том числе пострадал Китай. Однажды войска Чингисхана загнали китайского императора с войском на остров, на берег Южно-Китайского моря. Ходили долго, голодали, но наконец-то решили попробовать тех самых ласточкиных гнезд, гнезд стрижей савангана. Они оказались на редкость полезными, на редкость питательными и ценными для человеческого организма. И вот это прибавило сил войску императора, самому императору, и они в бою одержали победу над войском Чингисхана. С тех пор популярность ласточкиных гнезд в Китае и за пределами Китая не угасает. Добывать их довольно сложно, 10-15 высота 10-15 этажного дома.
с риском для жизни. Стоят эти ласточкины гнезда довольно дорого. Килограмм ласточкиных гнезд, он по стоимости приравнивается к стоимости биржевой икры, то есть $2000. Конечно, возникает вопрос, как при такой стоимости ласточкиных гнезд, в составе фирмы утверждает, что здесь ласточкиные гнезда, может быть такая довольно демократичная цена на этот продукт, порядка 40 гривен. А все дело в том, что производство этих ласточкиных гнезд поставлено уже на промышленный поток. То есть, конечно, стрижи страдают, это понятное дело. Построены высокие домики из бетона с узенькими щелочками, в которых стрижи по своей привычке строят эти гнездышки. Так они могут сделать и 3-4 гнезда за сезон. Ну, я думаю, что эта информация вам пригодится, придаст уверенности при использовании, при продажах этой масочки. А теперь приступаем непосредственно к тестированию на себе. Итак, это снова я. Лицо я подготовила для применения этой масочки жемчужной пудры и с ласточкиным гнездом. Расскажу кратко, как я очищала лицо. Первый этап — это, как всегда, умывалка. В моем случае это была умывалка Океан Красоты, гель для умывания Океан Красоты. Затем протираем лицо тоником. В моем случае это тоник из змеиной серии Snake Factor. Затем на сухое очищенное лицо пилинг. Мне повезло, вчера вечером забыла, как обычно в воскресенье, пропилинговать лицо, поэтому делаю сегодня. На улицу в ближайшие 1,5-2 часа не планирую выходить на солнце. Виноградный пилинг из серии Spa Technology. Умыла лицо, а затем уже еще раз протираю тоником свое лицо. Так, я кратко рассказала, как я подготавливала кожу. И теперь приступаем непосредственно к использованию этой масочки. Отрезаю маску, муляж из первого отделения. Там она в жидкости плавает, поэтому аккуратно, чтобы не пролить ценные капли. И еще раз напомню тем, кто, может быть, забыл, что муляжики, маски-муляжики мы наносим всего лишь один раз на лицо. Никакой самодеятельности, никакого вторичного, третичного применения не стоит этого делать, потому что муляжики, они дают мгновенный видимый эффект, но главная их особенность в том, что они не только дают коже питательные вещества, улучшают в данном случае лифтинг, осветляют, но также и забирают от кожи токсины и все ненужное. Представьте себе, вы нанесли маску на лицо, она забрала все ненужное, потом вы ее оставили до следующего дня в холодильнике. И все ненужное, все бактерии, токсины, они все те размножаются. И потом благополучно вы наносите опять это все повторно на лицо. Что вы получите в итоге? Ничего хорошего. Поэтому не жадничаем, не экономим на себя, любимые. Приятная прохлада, хотя маска в холодильнике не была предварительно. Расправляю по лицу, желательно расправить максимально ровно, для того, чтобы уменьшить содержание кислорода между масочкой и вашей кожей. Разрезы для глаз, для носика здесь есть. Как видите, я говорила, масочка захватывает область шеи тоже. Это очень важно, потому что масочка дает лифтинг-эффект. Вот я вот так вот распределила масочку по лицу, и на 20 минут я вас покидаю. Это будет первый этап применения этой масочки с ласточкиным гнездом и жемчужной пудрой. Итак, это опять я. Прошло 20 минут, я получила свою порцию удовольствия, полежав с масочкой на лице. Скажу, что чувствовался приятные такие ощущения, легкое покалывание именно в области контура лица, в области лифтинга, нижняя часть лица, особенно когда чувствовались действия, немножко в области места носогубки. Лицо я ополоснула согласно инструкции применения этой масочки, и теперь приступаю к следующему этапу, завершающему, нанесению эмульсии с биозолотом. Но думаю, что сейчас уже можно сравнить результат после на моем лице. Итак, результат после. Я в конце выложу сравнительный результат до и результат после в конце этого видео, так что досмотрите это видео до конца. И аккуратно вскрываем второе отделение этой масочки, непосредственно биозолото. Будет ли видно вам? Надеюсь, что увидите. Вот оно, золотистый, на самом деле, с мелкими такими частичками биозолота гидролизованного. И наносим на лицо и в область шеи по массажным линиям. От центра лба к вискам, как обычно. Область глаз мы не трогаем. И точно так же, немножко не очень удобно, что я правой рукой на левую часть лица наношу, но я хочу вам показать, продемонстрировать, поэтому уже некоторые неудобства приходится пережить. И оставляем еще немножко на область шеи, так как мы тоже омолаживаем эту область нашего тела. Эмульсии, скажу сразу, умеренное количество, вам ровно столько, сколько надо, ни больше, ни меньше. Вот такая вот золотая девушка, в прямом смысле этого слова. И все оставляем на лице для полного высыхания. Запах такой еле уловимый, практически не чувствуется.
Я надеюсь, что мои рекомендации по применению этой маляжной маски с жемчужной пудрой и ласточкиным гнездом вы примете к сведению. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, и вы будете в курсе ответов на самые различные вопросы по теме красоты и здоровья. С вами была Лариса Львинская. До скорой встречи!